Доброго здравия всем смотрящим канал Среднеазиатские голуби. Дело в том, что вчера я просматривал комменты к своим видео и увидел один комментарий, я его вспомнил, конечно. Геннадий, мой подписчик, просил, чтобы я рассказал, как я борюсь с соплями у голубей. Ну, как-то выскочило из головы, хотя это дело было в ноябре месяце еще. Но сегодня постараюсь исправить это положение. Краще было, лучше бы это сделать, конечно, осенью, в ноябре где-то, когда приходят дожди, приходит сырость. И у голубей, чаще всего у молодых, ну не исключение и взрослые, появляются сопли. Слизь такая в клюве. Ну, связано это, наверное, с тем, что, ну, я так думаю, что голуби молодые, еще иммунитет не до конца сформирован. И потом это как-то перезаражение идет и идет дальше. Ну, наверное, сейчас, чтобы вот не мешать голубям, пусть они останутся на фоне, а я уже отойду в сторонку и расскажу, как я борюсь с этим заболеванием. Как я уже сказал, чаще всего болеют, конечно, молодые голуби. Какие проявления? Воспаляются глаза. Вот когда воспаляются глаза, редко оба, чаще один. И тогда же надо смотреть, есть ли у голубя сопли. Потому что глаза, как правило, воспаляются, когда уже сопли были несколько дней. Появляются хрипы, свист, учащенное иногда дыхание с открытым клювом. Некоторые чешут глаз о крыло или ногой, там, допустим, о клюв. Такие симптомы характерны для многих заболеваний, таких как орнитоз, гемофилез, микоплазмоз, некоторые другие. Ну, основные я все-таки перечислил. Начнем с орнитоза, который еще называют болезнью попугаев. Поражает дыхательную систему, но также может поражать печень, селезенку и центральную нервную систему. Чаще всего мы видим поражение, конечно, дыхательной системы. Иногда проявление нервное, когда голубь, он не крутит головой, как при Ньюкасла, он как бы так и дрожит, что ли, голова, вот так это можно сказать. Влево-вправо легкая такая дрожь. Воспаляется один глаз. Иногда, как я сказал, два. Ну, 99,9 один глаз. Появляются такие желеобразные сопли. Второе. Подобное же происходит и при заразном насморке или по-научному гемофилезе. Ну и при инфекционном рините, в принципе, похожие симптомы бывают. Вот этот инфекционный ринит еще иногда называют совиная голова, потому что при этом может увеличиваться подкожная часть головы, что, ну, в общем-то, и послужило причиной названию совиная голова. Ну, микоплазмоз характеризуется тем, что также поражает органы дыхания, иногда воспаляются суставы, голени или стопы и появляется хромота. В случае микоплазмоза помогает энрофлоксацин, ну, он же байтрил, он же энрофлокс, ну, все другие лекарства. Главное, чтобы там действующее вещество было и энрофлоксацин. Вот он у меня есть. Где-то сейчас я его взял с собой, покажу вам. Как такового энрофлоксацина у меня нет, но вот есть тримикозин. Тримикозин, одна из составляющих часть, 3 в одном. Там еще находится и энрофлоксацин. И этот тримикозин, я его довольно часто нахваливаю. Он, в принципе, и при желудочно-кишечных заболеваниях, при дыхательной системе и, что немаловажно, кокцидиозе. Так что вы, если тримикозин используете, то, скорее всего, у ваших голубей это не микоплазмоз, что-то другое. Потому что, ну, раз вы уже давали энрофлоксацин, надо искать другую причину. Эффективен при соплях также тилозин и тиамулин. Есть совместное такое лекарство, 2 в одном, которое называется Тимтил. Можно заменить тилозин импортным формазином, а тиамулин радотиум 45, ну или тиогеном 80, что одно и то же, потому что там действующее вещество и там тиамулин, только в разных пропорциях.
цифра, допустим, 45,80 означает количество тиамулина в данном лекарстве. Ну, допустим, радокиум 45, это означает, что в килограмме радокиума 45 находится 450 грамм тиамулина. А тиаген 80 это обозначает то, что в килограмме находится 800 грамм того же тиамулина. Ну и я должен сказать еще, да, что совсем забыл сказать, что помимо тиамулина есть еще давным-давно, мы уже все пользуемся. Вот я сейчас покажу лекарство. Видно, не видно. ТТ-гард. То же самое соотношение, как в тиамулине. Тилозин состоит. Сейчас вот я читаю хорошо. Да, совершенно верно. Тиамулин и тилозин. То же самое. Давным-давно я им пользуюсь. Поэтому можно смело применять его. И оно, по-моему, намного дешевле, чем популярного вот этого тимтила. Переходим дальше. Если хозяйство небольшое у кого-то, ну вот у меня, допустим, большое, поэтому я пропаиваю всю стаю. Ну как всю стаю? Если больных до 5, я, конечно, работаю с каждым индивидуально лечу. Если их больше, тогда уже надо работать со всей стаей. А если хозяйство небольшое, то можно купить лекарства для уколов и прокалывать каждого отдельно. Ну а в остальных случаях надо добавлять воду. Ну вот, допустим, тиамулин тот же 45-й. 1 или 2 грамма на 1 литр воды. Тиамулина это. Все зависит от процентов содержания. Если, допустим, радокиум 45, то его 2 грамма нужно. Если это будет у нас тиаген 80, то его будет достаточно 1 грамма. Ну, в общем, все зависит от содержания действующего вещества. Да, кстати, забыл сказать, что раньше тиамулин применяли, во всех инструкциях было написано, что он применяется только для крупных животных домашних. Птица, в основном для свиней, птица там вообще не оговаривалась. Но в последнее время уже указано в инструкциях, что и для птиц. И там есть инструкция, как пользоваться, какая дозировка. Так что можете прочитать все это в инструкции. Просто постарайтесь найти уже более современный препарат. Ну давайте вернемся к орнитозу. Если раньше советовали уничтожать заболевших голубей, к чему я всегда относился так скептически, то сейчас орнитоз лечат современными препаратами. Например, такими как орнивид из расчета 5 грамм на 1 литр воды в течение 70 дней. Несколько долго, но тем не менее. Остальную, допустим, вы лечите отдельных больных 7-10 дней из расчета 5 грамм на литр воды. А остальную стаю можно профилактически пропоить. Не ждать перезаражения 2,5 грамма на 1 литр, но уже 3-5 дней. Для профилактики я, честно, еще использую нефулин, МОФ. Или нефулин форте с кормом по инструкции. Вот он у меня есть. Я считаю, что это очень даже хороший порошок. Я им пользуюсь раз в месяц. Здесь состав идет, вот мы смотрим сейчас, метронидозол, окситетрациклин и фурозолидол. Прекрасное средство от всех желудочно-кишечный тракт, во-первых, восстанавливает. Тот же сальмонеллез, с которым трудно бороться, лучше его профилактически, так сказать, использовать этот препарат, и легче предупредить же болезнь, чем ее лечить. Обычно я пропаиваю всех голубей, больных. Я говорю, а если больше 5 увеличивается стая, то я пропаиваю всех уже. Можно индивидуально еще, да, вот индивидуально забыл сказать.
Беру окситетрациклин 200. 200. То есть совсем забыл. Вот он. 200 окситетрациклин. Если его и видите. Набираю в шприц. И 0,3 кубика, ну или миллилитра, каждому, в общем, в мышцу. Клюв при этом очищаю от соплей и уже другой иглой затупленной через нос по капле в каждую ноздрю. Если глаз сильно воспален, мажу окситетрациклиновой мазью. Окситетрациклиновая мазь вот такая. Очень мне нравится с ней работать. В советское время вообще это был дефицит такой, который найти невозможно было. Ни порошок окситоциклиновый, ни мазь. Она продается в ветеринарных аптеках намного дешевле, чем, допустим, тетрациклиновая или геоксизоновая мазь. Геоксизоновая еще, она там тетрациклин и гидрокортизон. Вроде как гормональный, не очень-то хочется им пользоваться, но тем не менее помогает. В случае, допустим, острого заразного насморка, если идет сильное перераздражение, можно делать ту же процедуру для тех голубей, которые заболели. Или еще беру по полтаблетки эритромицина в человеческой аптеке. Вот такой эритромицин, если его видно здесь. Человеческая аптека, обычный человеческий, эритромицин для людей. Разламываю его на 4 части, беру четверть таблетки, закладываю в клюв, потом набираю тетрациклиновую мазь, ну или окситетрациклиновую. Для этого что я делаю? Вот я беру такой шприц, если видно. Такой шприц, игла венозная, я ее откусываю плоскогубцами, надфилем закругляю конец, чтобы он не кололся. Вытаскиваю вот эту штуку, помпу или как ее можно назвать, набираю туда мази окситоциклиновой, закрываю, ввожу в нос, каждому в ноздрю и небольшое количество выдавливаю. После того, как я убираю шприц, я 2 пальцами нажимаю ноздри, чтобы эта самая мазь как бы в носоглотку попала, тогда, чтобы она больше будет работать, с нее будет больше толку. Для общей профилактики, помимо всего перечисленного свыше, беру телоциклин, который состоит из телозина, доксициклина и метронидазола. Тоже можно, добавляю туда еще тиамулин, да, кстати, забыл, но это я уже осенью делаю. На 100 грамм телоциклина добавляю 33 грамма тиамулина, и получается как бы средство 4 в 1. Беру его 2,5 грамм на 1 литр 3 дня. Ну, это для профилактики. А для лечения 2,5 грамма на 1 литр. Но уже 5-7 дней. При остром орнитозе, ну, если я сказал, идет уже перезаражение, тогда лучше брать, наверное, 5 грамм на 1 литр. И от 8 до 16 дней. Это все вот то, что я перечислил, это из расчета на 40 голубей вся дозировка идет. Если голубь кашляет, допустим, или хрипит, использую бравосептол. Чудесный порошок. Сейчас я его тоже вот покажу. В ветеринарной аптеке берете такой порошок. На кончик ножа, вернее, ножом на кончике набираете, ну, объемом с крупную такую горошину, чтобы получилось. Открываете клюв и вводите туда. Голуби начинают чихать, хрипеть. Ну, не обращайте внимания, оно попустит. Он пытается отхаркать его, что ли, наверное, вот так. Помогает однозначно. Тут день, 2, 3 и все проходит. Ну и чтобы не докучали сопли после очистки ноздрей и введения лекарства, иногда, если они сильно уже докучают, беру форакцин. В человеческой аптеке это противогрибковый препарат. Сейчас немножко что-то не сидят, по-моему, тут левый хочет упасть. Это противогрибковый препарат такого красного цвета. И можно ушной палочкой, ну-ка давай вот так,
ушной палочкой макнуть и помазать ноздри и даже изнутри. Ну, не переусердствуйте сильно, тоже, в принципе, хорошо помогает. Еще повторяю, он продается в человеческой аптеке. Жидкость красного цвета. Фукорцин. Ну, вот, в принципе, такие незатейливые действия помогают голубям находиться в отличной форме. Но хозяину не беспокоиться о их здоровье. Ну и вроде бы я всю тему осветил. Еще раз извиняюсь, что задержался, ну, на несколько месяцев, на пару месяцев задержался и пропустил нужное время. Но тем не менее пригодится и в этом году, может быть, еще весной, может осенью. Но лучше пусть эта информация не пригодится. Пусть голуби будут здоровые. Если ролик был полезен, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Здоровья вам всем и вашим питомцам. А и еще совсем забыл. Если глаза... Бывает так, что глаза вот при орнитозе заплывает глаз. Ципрофлоксацин. Это в человеческой аптеке. Это как бы глазные ушные капли. Тоже хорошая штука. Капаете в глаз, капните в глаз. И при этом, когда голубь закроет глаз, попробуйте, чтобы это вещество туда втереть. Чтобы оно как пропитало голубь, не вышло из глаза быстро. Тогда оно будет работать. Так, немножко их пошевелю. Ну вот, в принципе, и все. Еще раз всем всех благ. И до встречи в следующем видео.